Вот попробуй, давай. Ты от пола ее хуй подымешь. Уснул уже. Тоже. Не, он сосредотачивается. Да? Ну да. Ты даже ее от этого не оторвал, от резины. Я же говорю, он даже от резинки его хуй оторвет. 65. Одной рукой я тоже так стал. Он такой стану, ты дёрнул. Вот. Давай скинемся. 50 сначала. Бля, ну это не штанга. Боже, свист не тот. Ты все не можешь поднять. Свист уже не тот. Приебал эти, блядь, тренажеры. Еще попробуй. Сейчас подымешь, свист. Да, да, ты уже собрался, давай. Этого мало. Еще не сдох. Мышцы у тебя будут, и трицепсы будут, и жопа будет. Иди,